Всем привет, чуваки, с вами я, Ники. Сегодня я хотел бы показать, что стало с шариками. Не буду открывать пока. Я записал, как я их замораживаю, как проходит время, но у меня эта часть не записалась, и... я не знаю. Сейчас я вам покажу. В одном я засунул монетку, не знаю какую, я не знаю какой нации, а вторую я засунул китайскую лего голову, не лего даже, а китайскую голову от китайского конструктора, конечно, китайской головой. И давайте посмотрим, что же там. Открываем нашу морозилку. И вот здесь у меня красный и красный и розовый. Так, давайте доставим первый. Посмотрим. Сначала давайте посмотрим. Так, холодненько. Он не взорвался, как я вижу. И давайте посмотрим на свет. Ау, холодный. Я, если честно, сам не вижу, где здесь голова. Серьезно, не вижу. Хотите, даже посмотрим на свет. А на свету я ее все равно не вижу. Я не знаю, пусть пока там будет. Это эксперимент. И второй, он продержался довольно долго, потому что он был первый. Что там? Я уже не помню, в каком монетка. В каком? Как раз таки вот и монетка. Холодный. Серьезно, холодный. Не лопнул. Серьезно. Вот покупайте такие шарики, они вроде бы не взрываются. А нет, подождите. Похоже, я увидел. Это, по-моему, не замороженный. Еще не до конца. Так что это пусть заморозится. Вот, видите. Все плывет. Вот, а голова плывет. Вот, отлично. И давайте я ее потом положу. Вот. Все еще. Все еще не дохолодило. В общем. А здесь вот монетка. Так. Она села на дно. Вот так могу даже показать. Повторяюсь, я не знаю какой-то нации. Знаете, вот на ощупь неприятный. Я вообще, когда делаю этот эксперимент, я думаю, что он взорвется. А он не взорвался. Смотрите, даже можно вот так катить, и вы там увидите, что там есть лед просто. Но у меня этот лед почему-то он порвался. Если можно так сказать. Да, серьезно, смотрите, лед. Это не шарик крутится, а лед. В принципе, так и должно быть. Первый шарик у меня порвался, и мне пришлось таким огрызком его завязать. А второй шарик поддался. Хотя нет. Он тоже порвался. В общем, если хорошо приглядеться, вы увидите. Почему у меня трясут сейчас руки? Потому что это очень холодно для меня. Вот. Как вам это так показать? Не уроняю. Сейчас попытаюсь что-нибудь предпринять. И вот я приготовил мой фонарик. И давайте лучше рассмотрим. Вот монетка. И нет, не получается. Она что-то всплыла, по-моему. Так. Нет, не видно. Вот окружность. Вот, отлично. Отлично, вот она. Первый инцидент.
второй инцидент. Лего голова. Китайская, то есть. Я ее сам даже не вижу. Где она? Где она может быть? Сейчас узнаем. Нет, серьезно, где она? Какого черта, где она? А, вот она. Конечно, немного не видно. Хотя нет, много видно. Немного видно. Вообще на камеру вообще не передает. Но в общем, там голова, китайская голова. Гарантированно есть, я вам не вру. Ну что ж, выпуск наших экспериментов подошел к концу. Вот. И с вами был я, Ники. Подписывайся на мой канал, если ты здесь впервые. Жди новых экспериментов, потому что их здесь будет очень много. Вот. Подписывайся. Уй.